потихоньку. Вот волок барана. Отнеси его туда. Маленький. Только родился. Это, покажи голову. Он еще мягкий. И вот он пошел. Где вы как сидите?
клеймо. Да. Они И там они на не- лёжке вот сожрали. Они не доели, как будто Это это... мягкий.
Бей! Да, Серег, у него это, лапы, ебать, видишь? Задняя нахуй. Ага, смотри. Он хромой, ебать, какой-то. Лапы. Поэтому тяжело ему. Ну, хороший, блядь. Красивый. Лапы беда. Кто-то прям слышит. Переверни его. Близко ты его ебал. Да как близко, не? Переверни. Хороший он. Блядь, что это вообще нахуй? Какой он, блядь? Что это был, Серег? Я не понял. Я охуел, когда я его увидел. Второй, блядь. Лес. Вон второй. Давай повезли. Ножки до ножки, поговор. Там нет выхода. Нету выхода. Вон, у меня не стреляет. Уши погрызены у него. Какой-то сочек идет он на глаза. Загрызли сайгака. Вот сайгак. Достань, может, там что. Вот череп. Лис отгонял. Лазить. Ну где-то да, по-моему, в 2 здесь. Вот смотри, вообще здоровый. Он по дороге еще один. Ну сейчас да, посмотрим куда они. Ай, какой здоровый.